Как-то так. Сегодня еле дверь отковыряла. Видите? Ну, как бы, чтобы понятнее было. Вот она машина. У двора перемет больше метра, смысла нет чистить вообще. Даже пробивать дырку нет смысла. Ну, здесь полметра. Плотно так. Вот здесь перемет был тоже метровый. Да, Аськи еле трубку пробила. Что там на дороге делается, не знаю. Трактор только прошел. Но вот то, что он сгреб ко мне сюда, здесь тоже, не знаю, наверное, тропиночку пробью. Ну его нафиг, если на скорость само все расставит. Ну вот, чтобы видно было. Сугроб уже накидала выше меня почти. Ну, с меня уже железно. Если еще метет. Еще метет. Кресла, диванов не видно. У соседей тоже сугробы под самые-самые. Они вчера целый день лопатили, а у меня бессмысленно было, потому что его как переметает. Машину все полностью замело. Да, вот один, вот второй, и вот третий. Мои ворота козырные. Аське там хороший корм не ест, она хочет, который в снеге. Попробуем дорогу выйти, что в улице-то делается. Ну все, до дороги только тут тропинку, лесенки прорубать. У соседей тоже все переметено. Вся деревня в сугробах. Абсолютно вся. Все, руки замерзли. Всем привет.